Я надеюсь, ты без звука записываешь. А потом вырежу. Наркоман. Что перестало пахнуть. Привык уже. Посмотри в ту сторону, сколько идет газа. Аж по земле пополз. Там, видимо, еще больше с той стороны разорвало. А Смотри, он там сзади даже видно, он сверху поднимается наверх. Поднимается-то ладно, смотри, с той стороны так он ползет. А что-то лопнуло, я думал, я не знаю, машина что ли катится, такие, походу шланг оторвало, там внутри он так вот бился. А там машины сзади еще стоят. Если хорошо, его просто вытравит. Но если сейчас, не дай бог, какая-то искра или еще что-то. Ну нет уже ничего, какая искра там может быть. Всякое может быть. Сейчас рядом троллейбус будет проезжать, заискрит на проводах и все. А там машина, главное, стоит. Может, просто вытравит. Да не закрывай, бабуля, наша ударит, еще больше будет. Да не сгорел, вон он выбежал, он снял. Голый, голый, вон он. Джафар, все взорвалось, скорые сюда надо, люди горят там. Все взорвалось. А, милиция, милиция. Там же бензин сейчас загорится. Я поэтому дверь открыла скайвой окно, чтобы не взорвало окна. Мужик голый, бедный, посмотри, все сгорело на нем. Сейчас где-то бензин отдать. Где Тимур? Там. Алло. Все нормально, все нормально. Тут эта заправка взорвалась. Все дома, все дома. Давай. Ира дома плачет. Наша? Да. Ира где? Дома. Ира твоя где? А там она, у нее занятия. Точно? Да. Мама, если бензин сейчас загорится, давай. Пожарная приехала, все. А что пожалуйста? Одет он, у него даже трусы, мам, сгорели на нем, он еле с машины успел, вот так охватило пламенем, он выбежал и загорелся. Дима, сбрасывай в YouTube, ты будешь первым, смотри, сколько людей снимает. Смотри, смотри, все. Кот убежал, спрятался. Наша Юрка как плачет. Вон там уже. Вон там даже пожарные, газовые, все, МЧС вон. Ты меня извиняй, я тоже. Так я в МЧС позвонила, вызвала, сказала, сейчас может взорваться. Посмотри, насколько летело, куда аж. Тут все, я все снял. А этот парень перекрыл вон там движение с заправки, побежал туда, чтобы машин здесь меньше было. Посмотри, вон они приехали, возятся, посмотри. Так он перекрыл движение, вот там в красной футболке парень остановил все движение, чтобы здесь машин не было. Нет, ну этого вот что, мужика не 0,3 могут даже же трудно самое. было. Вот это. А 0,4? Вон, посмотри сейчас. Вот их не возле домов заправки. Вот возле заправки, я же говорю. О, это посмотри. газовый баллон! Вика плачет, да? Вика плачет. Кира плачет. Алло, все нормально, ты где? Алло, ты слышишь? Ты где? Ты слышала взрыв?
Тут заправка напротив нас взорвалась. Давай, давай, если все нормально, давай. Что ты? Ну что теперь сделаем? Стекла вот так вот полетели, диагональю стали. Большой клуб дыма, блядь, это пиздец. Стоят МЧСовцы, там перекрыли дорогу, здесь все перекрыто. Жалко мужика, все вещи сгорели, голый стоял еще. Приехали операторы у нас уже здесь. Да видите, все взрывается баллон до конца. До бензина дойдет, вообще будет пиздец. Только газовый взорвался. Просто выдрали. Все нормально. Да не закрывай, бабуля, наша ударит еще больше будет. Сгорел прям одежда. Да не сгорел, вон он выбежал, он снял Голый, одежду. голый, вот он. Джафар, все взорвалось, скорые сюда надо, люди горят там. Все взорвалось. Милиция, милиция. Там же бензин сейчас загорится. Я поэтому дверь открыла с второго окна, чтобы не взорвало окна. Мужик голый, бедный, посмотри, все сгорело на нем. Сейчас где-то бензин отдать. Дети, ну, Там. Алло. Все нормально, все нормально. Тут эта заправка взорвалась. Все дома, все дома. Давай. Ира дома плачет там. Наша? Да. Ира где? Дома. Ира твоя где? А там она, у нее занятие. Точно? Да. Мама, если бензин сейчас загорится, Давай. Пожарная приехала, все. Что, пожалуйста? Мужик подскочил, одет он без... У него даже трусы, мам, сгорели на нем. Он еле с машины успел. Вот так охватило пламенем, он выбежал и загорелся. Дима, сбрасывай в YouTube, ты будешь первым. Смотри, сколько людей снимает. Смотри, смотри, все. Кот убежал, спрятался. Наша Юрка подскочила. Вон там уже. Вон там даже пожарные, газовые, все, МЧС вон. Ты меня извиняй, не тоже. Так я в МЧС позвонила, вызвала, сказала, сейчас может взорваться.
Посмотри, насколько летело, куда аж. Тут все, я все снял. А этот парень перекрыл вон там движение с заправки, побежал туда, чтобы машин здесь меньше было. Посмотри, вон они приехали, возятся, посмотри. Так он перекрыл движение, вот там в красной футболке парень остановил все движение, чтобы здесь машин не было. Нет, ну этого вы что, мужика не 0,3 могут даже это трубку самое. не берут. Вот это. А 0,4? Вон, посмотри сейчас. Вот их не возле домов заправки. Вот возле заправки, я же говорю, О, это посмотри. газовый баллон. Вика плачет, да, я говорю? Вика плачет. Где оплачивали? Алло, все нормально, ты где? Алло, ты слышишь? Ты где? Ты слышала взрыв? Вот, посмотри, Тут как заправка напротив нас взорвалась. Давай, давай, если все нормально, давай. Что ты? посмотри, шары. Ну что теперь сделаем? Стекла вот так вот полетели, диагональю стали. Большой клуб дыма, блядь, это пиздец. Стоят МЧСовцы, там перекрыли дорогу, везде все перекрыто. Жалко мужика, все вещи сгорели, голый стоял еще. Приехали операторы у нас уже здесь. Да ведь все, взрывается баллоны до конца. До бензина дойдет, вообще будет пиздец. Только газовый взорвался.